Всем привет! Меня зовут Наташа Васильева. Это мой YouTube-канал и подкаст «Сразу в президенты», где мы обсуждаем вопросы иммиграции и поиска работы. И сегодня я хотела бы поговорить о выборе штата и обозначить 7 основных критериев, по которым мы выбирали штат. Какие-то из них были для нас более приоритетными, какие-то менее. И я буду рассказывать о них в порядке приоритетности. То есть первые будут те, которые для нас были самые приоритетные. Но прежде чем начать, я хотела бы напомнить подписываться на канал. Если вам нравится, ставить лайки, писать комментарии. Я с удовольствием со всеми общаюсь. И, кстати, если у вас есть вопрос, что у меня с волосами, я сделала недавно кератиновое выпрямление. Это процедура для людей, у которых очень сухие волосы и топорщатся во все стороны. Если интересно, я могу записать об этом отдельно небольшую голосовуху в Telegram. И да, если вам интересно, подписывайтесь на Telegram, в том числе все ссылки есть в описании. А теперь начнем. Итак, как я сказала, я сегодня расскажу о 7 критериях в порядке убывания важности для нас. И для начала я их обозначу. Первый критерий — это республиканский или демократический штат. Второе — это часовой пояс. Третье — это погода и климат. Четвертое — это рынок работы, рынок труда в этом месте. Пятое — это стоимость жилья, стоимость, в принципе, жизни в этом штате и как он соотносится со средними зарплатами. Шестое — это насколько большой аэропорт в этом городе и насколько он находится далеко от других больших городов и других мест, куда потенциально нам может хотеться поехать. И самое последнее, седьмое, это налог штата. То есть сколько примерно мы платим подоходного налога, сколько здесь налог на добавленную стоимость и налог на недвижимость в том числе. Итак, давайте начнем с самого первого, демократический или республиканский штат. Сразу скажу, что мы лично даже не рассматривали республиканский штат. То есть мы с самого начала знали, что мы поедем только в демократические штаты. И, кстати, я недавно просматривала разные каналы русскоязычных людей, живущих в Америке. И на одном из каналов мне попалось такое заявление тоже о том, как выбрать место для жизни. Они говорили, что ни в коем случае не езжайте в демократические штаты, выбирайте республиканские, потому что они дешевле и потому что ментальность там ближе к ментальности людей из СНГ. Ну, мне сложно поспорить с этими двумя аргументами. Там действительно в среднем дешевле, и там действительно в среднем ментальность ближе к людям из СНГ, но не факт, что вам это будет в плюс, если вы иммигрант, потому что в последнее время особенно с момента избрания Трампа в стране очень сильно усиливается ненависть и разобщенность общества. И еще один аспект, что люди в таком разобщенном и потерянном состоянии ищут вокруг себя врагов. И врагами могут быть представители ЛГБТ, могут быть представители каких-то определенных рас или цветов кожи, и в том числе врагами могут быть иммигранты. Мы иммигранты. И мы видели это еще, когда мы не были в Америке, мы видели, как постепенно идет закручивание гаек в республиканских штатах, начиная от запретов абортов, навязывания религии и каких-то традиционных ценностей, запрета определенной литературы в школьных библиотеках. И не то, чтобы все это напрямую касается нас, но пожив в стране, в которой постепенно закручивались гайки, и все это начиналось с мелочей и доходило до очень жестоких вещей, мы для себя понимали, что все это может приводить к очень плачевным последствиям, и ехать туда нам не хотелось. Более того, когда мы приехали сюда, в Америку, мы много общались с различными людьми, и все из них говорили об вот этом усилении насилия, усилении разобщенности в обществе. Особенно наши друзья и коллеги, которые не являются белыми, например, иммигранты из Индии или из Азии, те, которые жили в стране еще до Трампа, говорили о том, что они чувствовали себя намного безопаснее, а в момент, когда к власти пришел Трамп, ситуация эскалировалась, причем намного быстрее, чем они этого ожидали. Они перестали себя чувствовать безопасно, они стали слышать намного больше случаев нападения на представителей их рас. И сейчас с приходом Байдена ситуация немножко изменилась, но не сильно. И при этом, знаете, когда мы ехали в Америку, я слушала Михаила Портнова, и Михаил Портнов говорил о том, что вот, допустим, мы, люди из стран бывшего СНГ, приезжая в Америку, думаем о том, что мы белые.
Но на самом деле это не так. И я помню, что Трамп, в том числе в какой-то момент, когда он еще был президентом, высказывался о том, что Америке нужны иммигранты из хороших стран. И под хорошими странами он подразумевал страны Западной Европы. То есть он хотел больше иммигрантов из Западной Европы и никаких других стран. И СНГ как бы в списке хороших стран не было. И опять же, я говорю, мы когда ехали, мы думали, что к нам будут относиться именно так, что мы мало чем отличаемся от других нежелательных иммигрантов с точки зрения вот этих вот представителей радикально консервативных слоев населения, чем азиаты или иммигранты из Индии. Оказалось, что это немножко не так. Приезжая, допустим, в какие-то маленькие города, которые голосуют сильно республикански, мы можем посмотреть это по картам, то есть есть карты распределения по округам, где люди голосуют. И когда мы приезжаем в такие сильно красные республиканские места, мы чувствуем себя чуть менее безопасно, чем в больших демократических городах, например, в Сиэтле, где мы живем. Но в то же время я понимаю, что мне в этом городе намного безопаснее находиться, чем моему коллеге из Индии. И если честно, сам этот факт вызывает у меня отвращение и нежелание ехать в такие места. И, как я уже сказала, маленькие города здесь очень часто республиканские, вне зависимости, находитесь ли вы в демократическом или в республиканском штате. И поэтому, допустим, мы не рассматривали маленькие города даже в сильно демократическом штате, как наш штат Вашингтон. Но в то же время, живя в демократическом штате, вы защищены демократическими законами. То есть, допустим, живя в штате Вашингтон, мы более-менее спокойны, что здесь не отменят аборты. В республиканских штатах такого гарантировать нельзя. То есть я вижу, что действительно большое количество представителей IT и более либеральных людей уехало в такие штаты, как Флорида и Техас, особенно с наступлением пандемии, потому что там дешевле жить, потому что там дешевле купить недвижимость и потому что это развивающиеся города. То есть большие города в этих штатах действительно быстро развиваются, туда приезжает большое количество людей. И в Техасе, допустим, большие компании строят технопарки. То есть Amazon сейчас имеет огромные офисы в Техасе, и строительство все продолжается. Но, несмотря на все это, нам туда ехать не очень хочется. И опять же, такой забавный показатель. В Штатах люди довольно часто вывешивают различные флаги. Таким образом, они высказывают какую-то свою позицию. И, допустим, в Сиэтле, в районе Сиэтла, где мы живем, можно увидеть огромное количество флагов. То есть, мне кажется, 2-3 дома из 10 будут иметь какой-то флаг. И у нас это флаги Украины. Допустим, очень много людей поддерживают Украину. Или ЛГБТ-флаги, или БЛМ, люди, которые поддерживают темнокожее население и прочее. То есть это какая-то политическая позиция. Люди высказывают свою позицию таким образом. Но когда вы приезжаете в маленькие города, которые сильно республиканские, не все из них, но некоторые, вы видите огромное количество американских флагов. И, в принципе, в американском флаге ничего такого нет, если этот флаг висит, допустим, на здании администрации или на доме человека, который работает в государственном управлении. Но когда такие флаги висят на домах обычных людей, это какое-то заявление. И обычно люди вывешивают флаги, когда они хотят поддержать какую-то прослойку населения или какую-то страну, на которую нападают. На Америку, как вы знаете, в данный момент никто не нападает. И месседж, который эти люди пытаются донести, это то, что они действительно чувствуют, что Америка под угрозой. Будь то угроза от иммигрантов или угроза их традиционным ценностям. Но когда мы приезжаем в места и видим в них большое количество американских флагов, если честно, мы начинаем думать, что нам небезопасно в этих местах находиться. И последний момент, который, наверное, я хотела бы сказать по поводу выбора штата, очень неожиданный для нас момент. Это то, что даже в демократических штатах, в некоторых больших городах вы можете увидеть очень
очень сильную сегрегацию. То есть, когда мы приехали в Нью-Йорк, мы были абсолютно шокированы тем, что вы можете приехать на какую-то станцию метро и увидеть, что большинство людей, которые ожидают поезда на этой станции, они представители какой-то определенной расы. То есть это могут быть темнокожие люди, а на другой станции это могут быть латинос, а на третьей станции это могут быть азиаты. И это показывает, что большое количество людей живет в районах, где состав людей довольно мононациональный. И это обусловлено, к сожалению, очень непростой историей Америки, историей сегрегации. Сейчас сегрегации как таковой официальной нет, но все равно она остается. В некоторых местах цены на жилье являются запретительными, и поэтому люди определенных рас селятся в определенных местах. В некоторых местах они сами выбирают жить внутри своей собственной расы, своей коммунной, и, если честно, нам это не нравится. То есть мне кажется, что наиболее здоровое общество — это когда все живут вместе. И вот что мне нравится действительно в Сиэтле и в Калифорнии в том числе, что здесь в больших городах население очень сильно смешанное. То есть в районе, где мы живем, живут люди абсолютно разных рас, абсолютно разных возрастов, социальных слоев. У нас 8 соседей, и минимум 5 рас, наверное, среди них присутствует. И нам действительно это очень нравится. Хочу упомянуть, конечно, минус больших демократических городов, который отталкивает большое количество людей. Это бездомные, принимающие наркотики и не только, мусорящие в больших городах и так далее. Действительно, в таких городах, как Сиэтл, Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Портленд, Орегон, огромное количество бездомных на улицах, есть палаточные городки, соответствующий запах и так далее. Я могу сказать, что в основном это происходит в центрах больших городов, то есть если вы чуть-чуть отъедете от центра, этого не будет. И мы, например, когда мы приехали первый год, мы прожили на съемной квартире в самом центре города, и да, у нас под окнами стоял палаточный городок бездомных, и, скажем так, это было неприятно и не всегда очень безопасно. Через год мы уехали в район подальше, сейчас нам где-то минут 15-20 на машине до центра города, и в нашем районе, наверное, во всем районе я видела одного или двух бездомных. Но это, да, это то, о чем нужно помнить. В демократических городах существует закон, по которому никакого человека не могут задержать органы правопорядка, если он не наносит прямого вреда окружающим. Второй аспект — это часовой пояс, и этот момент, наверное, не будет таким важным для всех, он был важен для нас конкретно, потому что, когда мы переезжали, я продолжала работать со своими старыми клиентами, и с точки зрения времени мне был чуть-чуть более удобен часовой пояс Тихоокеанского побережья, потому что тогда мне нужно было бы работать поздно вечером, а не посередине ночи, и таким образом мы выбрали часовой пояс, но при этом стоит помнить, что восточное побережье отличается от Тихоокеанского побережья на 3 часа, и да, возможно, кому-то будет чуть более удобен тот или иной часовой пояс, хотя, наверное, удобного часового пояса в Америке нет, если вы приезжаете из европейской или азиатской части СНГ. Все равно у вас будет огромная разница во времени с вашей семьей или вашими родственниками, которые остались там. Следующий, третий аспект — это погода. И для нас это было достаточно важно, и я действительно советую не списывать этот момент со счетов, потому что, казалось бы, какая разница, допустим, работа может быть намного важнее, чем климатический пояс, в котором вы живете, но не стоит забывать, что Америка находится в довольно опасной зоне с точки зрения каких-то стихийных бедствий. И действительно, многие штаты, конкретные места в многих штатах могут быть опасны. Например, во Флориде постоянно происходит затопление и цунами. В материковой части Америки могут быть торнадо. В Аризоне, допустим, летняя температура может повышаться до 40-50 градусов. Я помню, что я приезжала как-то в Аризону в командировку в конце марта, и было уже за 30, и было ужасно жарко. И я спрашивала у местных, как они вообще выживают там летом, и они говорили, что на самом деле они проводят все время в помещении или в машине под кондиционером, а на улице перемещаются разве что перебежками. То есть, да, здесь действительно есть довольно много мест с
экстремальным климатом, и в этом плане Сиэтл очень неплохое место. Оно не такое теплое, как Калифорния. Моя бы воля, если бы я выбирала, допустим, я бы выбирала все-таки Калифорнию, но из-за того, что я выбрала часовой пояс, и у нас оставался не такой большой выбор штатов, то есть на Тихоокеанском побережье это штат Вашингтон на севере, потом штат Орегон, Портленд, и потом Калифорния, ну и Невада относится тоже к тому же часовому поясу. То есть выбор был уже небольшой, поэтому конкретный штат, конкретное место выбирал мой муж, и ему нравилась сезонность, то есть ему нравится то, что здесь все-таки отличается лето от весны и осени и от зимы. Сиэтл, причем, считается самым дождливым городом в Америке, но на удивление мы этого не замечали несколько месяцев, когда сюда приехали, потому что мы приехали в середине июля и попали на 3 самых сухих месяца в Сиэтле. То есть примерно с июля до сентября, до середины октября здесь лето, оно теплое, это где-то от 20 до 30 градусов в среднем, и оно очень сухое и солнечное. То есть лето в Сиэтле вообще волшебное время, здесь редко бывает прям очень жарко, то есть за 30 здесь бывает 1, может быть 2 недели в году, а все остальное время прям супер комфортная погода, можно купаться, светит солнце, не идет дождь. И да, мы как-то сюда приезжали и ожидали, что все будет тускло и дождливо, а оказалось, что нет. Но после этого мы поняли, в чем дело, то есть где-то с середины октября, когда начинает холодать, также начинаются дожди. И вот, наверное, ноябрь, декабрь здесь 2 самых неприятных месяца с точки зрения, что постоянно идет дождь. Он может быть не очень сильным, потому что Сиэтл окружен горами со всех сторон, то есть с востока у нас каскадные горы, а с запада у нас Олимпийский полуостров и Олимпийская горная цепь. И горы загораживают большое количество облаков, большое количество осадков выливается в горах, а здесь в Сиэтл уже приходит такое более что-то мелкое и моросящее. Но, допустим, если отъехать в ноябре, в декабре из Сиэтла куда-то чуть-чуть подальше на север или на юг штата Вашингтон, там уже будет намного больше осадков. И плюс это ветер, это иногда косой дождь очень неприятный. В общем, да, октябрь еще неплохой, а вот ноябрь, декабрь очень неприятные. А с января количество осадков постепенно уменьшается, но все равно вся зима, она дождливая. То есть, опять же, очень холодных температур здесь не бывает. Зимой здесь обычная температура это где-то от 0 до 10 градусов Цельсия. Бывает, наверное, примерно 1 неделя, когда меньше 0 и выпадает немножко снег. Иногда он лежит вот не больше недели, иногда он тает. Я помню самый первый год, 21-й, как раз перед Новым годом, 22-м, была просто какая-то рождественская сказка, потому что конкретно в канун Рождества выпал снег, и он лежал прям до Нового года, и потом растаял. Довольно забавно, но выглядело все очень красиво на Новый год. И еще что я могу сказать про наш штат и про его природу, это то, что здесь огромное количество абсолютно разнообразных видов, то есть у нас есть залив Puget Sound, то есть Сиэтл не находится на океане, от океана нас отделяет Олимпийский полуостров, но здесь очень красивый залив. Первый год, когда мы здесь жили, мы снимали квартиру прямо рядом с заливом, и окна у нас выходили на воду и на Олимпийский полуостров, который находится за заливом. Здесь вокруг горы, и в них огромное количество хайков, троп и так далее. Опять же, я говорила, что снег бывает только, наверное, около недели в году, но в горах снег лежит намного дольше, то есть в любой момент вы можете поехать в горы, если вам хочется снега. А также, если переехать через каскадные горы на восток, то там начинаются пустыни и каньоны. То есть, да, восточная часть штата Вашингтон очень сильно отличается по рельефу от западной. То есть за 4-5 часов езды на машине вы оказываетесь в абсолютно другом климате и в абсолютно другом пейзаже. Но на самом деле что-то подобное вы можете увидеть и в Калифорнии, только там теплее. Так что, да, все, в принципе, вот это западное побережье Америки, оно очень красивое с точки зрения природы.
Итак, четвертое – это работа, наличие работы. И да, я уже говорила, что мы выбирали в основном из 3 штатов – Калифорния, Орегон и Вашингтон. И Орегон, наверное, у нас был на последнем месте, потому что Портленд – это город поменьше, и рынок работы там значительно меньше, чем в Калифорнии и в Сиэтле. Сиэтл не так на слуху с точки зрения IT, но на самом деле здесь действительно очень много работы, и город растет, постепенно все больше компаний сюда приходят. И я не знаю, возможно, вы слышали, что главные офисы Amazon и Microsoft находятся именно в Сиэтле. Ну, точнее, Microsoft находится в Редмонде, это городок неподалеку от Сиэтла, который относится к сиэтловской агломерации. Но также здесь находится Boeing, здесь находится Alaska Airlines, я имею в виду главные офисы, Starbucks, Expedia. Также из менее известных, наверное, Nordstrom, это мультибрендовый магазин одежды в Америке. И еще Costco. Costco — это такие оптовые магазины продуктов, в котором очень любят закупаться наши соотечественники. Но что мы не учли насчет Сиэтла, это то, что здесь, как оказалось, очень мало стартапов. То есть мой муж, допустим, он больше хотел работать в стартапе. Когда мы сюда ехали, он ожидал, что раз здесь много айтишной работы, значит, скорее всего, здесь много стартапов. Но нет, это не так. Большое количество стартапов все-таки находится в Калифорнии, а не в Сиэтле, потому что там находятся венчурные инвестиции. И вот это момент, который, я думаю, неплохо было бы нам знать с самого начала. Следующий аспект, 5, это оплата труда, соответственно, и стоимость жилья. Насколько мы могли вообще позволить себе здесь жить. И да, сразу скажу, что для поиска примерных зарплат мы использовали сайт Glassdoor. Он не единственный, есть и другие сайты. И я покажу, как можно найти ту или иную позицию на Glassdoor. Можно посмотреть, сколько за нее в среднем платят, можно посмотреть в конкретном городе, можно посмотреть в конкретной компании. Особенно в больших компаниях, там больше сотрудников, которые подают свои зарплаты, все это анонимно, и, соответственно, там может быть уже неплохое среднее арифметическое для конкретной компании. Когда мы ехали в Сиэтл, мы не ожидали, на самом деле, что мы прям сразу найдем профессиональную работу. Это случается очень редко. К счастью, в нашем случае это случилось, но это была совокупность факторов. Во-первых, наш опыт оказался очень применимым к тому, что здесь, то есть нам не нужно было адаптировать свой опыт под американский рынок. А во-вторых, мы приехали именно в хороший бумирующий рынок, супер бумирующий рынок в середине 2021 года, когда была нехватка сотрудников. И поэтому нам удалось устроиться сразу, не работая на каких-то неквалифицированных работах. Но наш план был, что минимум полгода нам придется страдать, и мы думали, как вот такая примерная профессия, куда нас, скорее всего, возьмут, это бариста в Старбаксе. Небольшая вставка, хотела бы показать вам, как можно найти зарплаты на интересующие вас вакансии в Америке в конкретном городе, в конкретном местоположении, иногда даже в конкретной компании, если это большие компании. Как вы видите, я использую сайт Glassdoor, glassdoor.com, и это не единственный сайт, который предоставляет такие данные, просто это сайт, который я привыкла использовать, есть и другие, вы можете их погуглить. И, кстати, Glassdoor недавно ввели вот этот раздел комьюнити, где вы можете, видимо, пообщаться на разные темы и, возможно, да, задать какие-то интересующие вас вопросы. Этого раньше не было, но выглядит неплохо. Что еще вы можете посмотреть на этом сайте? Это раздел Jobs. Здесь вы можете найти вакансии, то есть вы можете вбить название вашей вакансии и местоположение, в котором вы ищете, и вам будет выдавать, соответственно, различные вакансии с зарплатами, примерными зарплатами. И да, соответственно, вы можете даже подаваться отсюда, то есть вот эта ссылка перенаправит вас на сайт работодателя. Но сегодня не об этом. Сегодня я хотела вам показать раздел зарплат. И как я говорила, когда мы приехали в Сиэтл, мы думали, что самый плохой вариант, мы будем какое-то время, мы рассчитывали где-то полгода работать на то, что называется survival jobs, то есть работа не по специальности, то, куда нас возьмут. И как прокси, как пример, мы использовали зарплаты баристы в Старбаксе. И вот я могу вам здесь показать, соответственно, бариста at Starbucks. И
Я выберу здесь локацию Сиэтл, штат Вашингтон. Но я, кстати, не уверена, что мне он выдаст сейчас сразу зарплаты именно в Сиэтле. Он может мне выдать по всей стране, потому что я ввела компанию. Сейчас посмотрим. Да, он выдает, в принципе, раздел Starbucks как компании. И вот вы видите раздел бариста, 42 тысячи зарплат. То есть 42 тысячи человек с лишним, 42 853 человека сообщили сайту Glassdoor свои зарплаты. Вот вы можете посмотреть, и здесь видите United States, то есть это по всей стране средняя зарплата. Зарплаты здесь указываются в год. Средняя общая зарплата 36 тысяч 41 тысяча долларов в год. И вот здесь вы можете уже посмотреть по местоположению. То есть здесь мы еще раз вбиваем Сиэтл. И вот смотрите, значит, выдает 42 тысячи, 38, 40, 44, 46 и так далее. Но 42 вот это самые последние. Видите, апрель 2024, март 2024, есть 38 тоже от марта. Ну, допустим, 42 тысячи. Один человек, работающий баристой в Старбаксе, может получить 42 тысячи в год. И если мы поделим 42 тысячи на 12, то мы получаем где-то 3,5 тысячи на человека в месяц. И теперь, соответственно, я вот вам покажу такую табличку. Я считала, что 2 человека работают баристами в Старбаксе, соответственно, один человек зарабатывает 42 тысячи, 2 человека зарабатывают 84 тысячи в год. И за месяц, если поделить на 12, это получается 7 тысяч на 2 человек. И да, эту табличку, ссылку на нее я оставлю в описании, вы можете посмотреть все формулы. И я посчитала примерно, сколько 2 человека, работающих в Старбаксе, заплатят налогов именно в нашем штате, в штате Вашингтон. А в штате Вашингтон нету подоходного налога штата, поэтому я здесь его не считала. В других штатах будет еще подоходный налог штата, где-то до 10% примерно подоходный налог штата. Но здесь я считала федеральный налог, Social Security налог и дополнительные медицинские налоги. Они, я считала, здесь 2%, обычно они поменьше, насколько я понимаю, 1,4% в среднем это вот эти медицинские налоги. Как считается федеральный налог? Просто для примера, значит, для начала есть то, что называется standard deduction. Это сумма, которая не облагается налогом, не облагается федеральным налогом. Social Security и медицинские налоги платятся с этой суммы. То есть это первые 29 200, которые зарабатывает семья, это за двоих. То есть если за одного человека это будет в 2 раза меньше, эта сумма не облагается федеральным налогом. И вот можете посмотреть, это 2024 год, эта сумма меняется в разные года. Ну и вы можете увидеть, если человек один, то standard deductible это 14 600. Если 2 человека подают налоги вместе, это был как раз наш случай с Юрой, это 29 200. И затем у федерального налога есть еще дополнительные суммы, то есть каждая сумма облагается определенным налогом. Опять же, эти суммы вы можете посмотреть, прогуглить, они точно так же меняются каждый год, и вот это называется tax brackets. На 2024 год вы можете видеть от 0 до 23 200 сумма облагается 10% подоходным налогом федеральным. И эта сумма после standard deduction. То есть первые 29 200, которые они заработали, не будут облагаться налогом. Следующие 23 200, которые люди заработали, будут облагаться налогом в 10%. И вот, соответственно, он считается. 10% от этой суммы будет 2320. И после этого, соответственно, все, что люди заработали сверху, облагается 12% федеральным налогом. В данном случае это будет 31 600 долларов. И вот, соответственно, получается 3792 доллара по налоговой ставке 12. Опять же, вы можете посмотреть, что 12% налога на сумму от, соответственно, 23 201 до 94 300. То есть 2 бариста в Старбаксе не заработают столько денег, но вы можете видеть, что дальше налог повышается, то есть дальше уже налог будет 22 тысячи. Но это не этот случай, поэтому полный федеральный налог будет 6
1112. И Social Security — это дополнительный налог на 6,2%. Соответственно, вся сумма, которая есть, она облагается налогом Social Security, это еще 5200. И дополнительные медицинские налоги, я говорю, они будут чуть-чуть поменьше, скорее всего, я просто считала по максимуму, но тоже немножко зависит от штата. Допустим, у нашего штата нет подоходного налога штата, но есть вот какие-то дополнительные медицинские налоги, то есть, я говорю, по стране это 1,4, но у нас в штате получается чуть побольше, около 2. Вот, и, соответственно, если мы складываем все эти 3 налога, мы получаем 13 тысяч годовой налог. Соответственно, после налога на руках остается 71 тысяча, и за месяц это будет 5900, то есть примерно 6 тысяч зарабатывают 2 баристы в Старбаксе после налогов. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях. И я говорю, я эту табличку оставлю в описании эпизода. Можете посмотреть, можете поиграться, можете добавить сюда дополнительные налоговые интервалы, если вы собираетесь зарабатывать больше, и примерно посчитать, можете добавить сюда налог вашего штата и использовать это для того, чтобы примерно считать, сколько у вас останется на руки. Итак, значит, это про баристу, но давайте еще посмотрим для примера какие-нибудь другие зарплаты. Например, продакт-менеджер. Я работаю сейчас продакт-менеджером, старшим продакт-менеджером в Амазоне, и давайте вот посмотрим, допустим, senior product manager в Сиэтле. И вот он выдает вам примерные зарплаты от 192 тысяч до 296 тысяч в год. Ну и приблизительно медианная зарплата будет 236 тысяч в год. Это то, что называется total pay, то есть общее. И total pay в разных компаниях может состоять из основной зарплаты и либо бонуса, либо денежного бонуса, либо акций, которые вам выдаются. Все будет зависеть от компании. И вот вы можете посмотреть компании, которые платят больше всего. Допустим, Meta платит 424 тысячи в год своим продакт-менеджерам, старшим продакт-менеджерам. Неплохо платят Мета, кстати. Возможно, мне стоит поискать работу. Вот, Google платит 380, что тоже очень много. Но, кстати, да, я сейчас вам покажу. Возможно, это не совсем правильные зарплаты, когда мы говорим о конкретной компании. Сейчас я вам покажу, почему на примере Амазона. Да, AWS — это вот как раз часть Амазона, которая занимается софтвером, платит 364 тысячи, потом Convoy. Вот, соответственно, вы можете посмотреть, да, какие компании платят больше всего, но можем посмотреть, вот как раз Amazon, открыто 17 034 позиции. У Амазона на Senior Product Manager со средней зарплатой 272 тысячи в год. Но сейчас я вам покажу один момент по поводу Амазона. Значит так, давайте посмотрим в Сиэтле. Да, вот вы можете посмотреть, как конкретные люди подавали свои зарплаты. Ну и вот, допустим, человек с 10-14 годами опыта работы получает 311 тысяч, человек с 4-6 годами работы получает 200 тысяч в год. Вот другой человек с всего 3 годами работы получает 221 тысячу. И да, во-первых, вы можете смотреть примерные года опыта работы у людей, которые подавали эти зарплаты, потому что, да, у тех, у кого больше опыта работы, естественно, зарплата будет больше даже внутри одной должности. Но на что я еще хотела обратить внимание, вот вы можете посмотреть Pay Breakdown, и здесь есть Base Pay, это обычная зарплата, есть бонус, это то, что выдается сверх обычной зарплаты наличными деньгами, и есть Stock, это, соответственно, акции компании. И вот вы можете посмотреть, что медианный Base Pay, основная зарплата, это 156 тысяч в год, бонус деньгами 50 тысяч, и акции это 71 тысяча в год. И, как вы видите, Glassdoor это все складывает, но это неправильно, потому что Amazon не платит людям одновременно и бонус, и акции. Amazon платит либо бонус, либо акции. И как работает зарплата в Амазоне, в других компаниях по-другому, но именно в Амазоне люди обычно получают первые 2 года в основном бонус деньгами сверх своей зарплаты, а с 3-4 года они начинают получать акции. Точнее, они получают
получают чуть-чуть, совсем немножко акций еще в первый-второй год, но основную часть акций они получают с третьего года, и они перестают в этот момент получать бонус деньгами. То есть, в принципе, чтобы понять вам, сколько примерно получает старший продакт-менеджер в Амазоне, вы можете сложить либо основную зарплату и бонус, то есть это получится сколько? 206 тысяч в год. Ну и, возможно, чуть-чуть, совсем чуть-чуть будет акций. Ну, там, я не знаю, 5 тысяч, допустим, дополнительно к этому будет акций. Либо третий-четвертый год и позже люди будут получать 156 тысяч в год зарплаты плюс 71 тысячу бонуса акциями. И тогда это получается сколько? 227 тысяч в год они будут получать. Они уже не будут получать бонус деньгами. То есть, да, 277, которые здесь показаны, это неправильно. Скорее, вам нужно ориентироваться где-то от 206 тысяч до 227 тысяч приблизительно. У нас был какой-то небольшой капитал, который мы везли с собой, но цель была тратить как можно меньше денег, то есть очень не хотелось залезать в деньги, которые у нас были. Более того, у нас была квартира в ипотеку в Литве, которую мы продали, и мы хотели сохранить все эти деньги, потому что мы хотели как можно быстрее здесь купить себе новое жилье и вложить эти деньги в первоначальный платеж, а не проедать их. И поэтому, да, мы думали, что мы будем устраиваться на работу сразу, как уладим свои первые проблемы на местах. И мы ожидали, что, да, 2 баристы в Старбаксе, мы будем зарабатывать по 3-3,5 тысячи долларов в месяц, то есть на руках у нас будет 6-7 тысяч долларов. И мы начали думать, насколько вообще это применимо здесь. И я покажу вам небольшую выкладку о том, как мы считали, сколько денег у нас уйдет на все бытовые расходы. И, если честно, у нас получилось, что вот прям совсем минимум, где мы ужимаемся, это 5000 долларов, то есть это меньше, чем мы можем вдвоем заработать, даже будучи баристами. А вот такая нормальная жизнь, мы думали, что начинается примерно где-то с 7000 долларов в месяц. Опять же, я напомню, что мы вдвоем, мы без детей, то есть с детьми расчеты будут другие, но приблизительно мы прикидывали, что, да, где-то 1500-2000 долларов будет уходить на оплату квартиры, это one bedroom, причем мы хотели жить в центре города, потому что мы не собирались прям сразу в первый же день покупать машину, мы собирались ее покупать, но чуть попозже, возможно, после того, как мы найдем работу, и поэтому нам хотелось жить все-таки в центре города, чтобы можно было удобно куда-то добираться на общественном транспорте, а как вы знаете, общественный транспорт в Америке очень плохой, и в Сиэтле он еще более-менее, то есть в больших городах он более-менее, но если вы уезжаете немножко за пределы Сиэтла или в более отдаленные районы, то там уже начинаются очень большие проблемы с общественным транспортом, поэтому мы думали, что мы лучше переплатим за квартиру и будем жить в центре, чем мы будем платить там, допустим, на 500 долларов в месяц за квартиру и будем жить подальше, но у нас будет проблема с тем, чтобы куда-то доехать. И да, поэтому примерно мы рассчитывали, что квартира будет стоить около 2000 долларов в месяц. Потом где-то около 1500 мы закладывали на еду, и если честно, это много для 2 взрослых людей, это много, то есть мы рассчитывали, что мы будем покупать все-таки органические продукты в дорогих магазинах, потому что мы привыкли питаться здорово в Литве, ну, экономить на еде не очень хотелось. Вот, но вообще, если готовить дома, опять же, мы не привыкли готовить дома, то есть мы скорее там купим что-то готовое в магазине и будем там бегать, искать работу, улаживать какие-то проблемы, чем готовить дома. Опять же, мне кажется, что если вы готовите дома, то вполне можно уложиться в 1000 долларов. Плюс около 700-735 долларов мы закладывали на оплату ЖКХ и других услуг. То есть там интернет, телефон. Телефон и интернет здесь стоят довольно дорого. То есть, допустим, за телефон, за 2 тарифа мы платим 120 долларов в месяц, по 60 долларов за тариф. За интернет мы платим тоже где-то около 60 с лишним долларов. То есть после Литвы, в которой за телефон с безлимитным интернетом мы платили 10 долларов, 60 нас очень сильно удивляло здесь, но мы знали заранее, что такие цены. Интернет тоже там в Литве мы платили 15 не долларов, а евро, 15
15 евро в Литве мы платили за месяц интернета высокоскоростного, здесь это 65, ну то есть да, такие вещи. Где-то 250 мы закладывали на услуги, на ЖКХ, и $300 мы закладывали на парковку, потому что если вы живете в центре города, в центре больших демократических городов, безумно дорогая парковка. Это правда. Опять же, если вы, допустим, живете где-то подальше, у вас может быть бесплатная парковка. Еще $300 мы закладывали на бензин. Ну и опять же, я говорю, что мы не рассчитывали, что мы покупаем машину сразу же, то есть там парковку и бензин мы не оплачивали в первый же день, как сюда приехали, но мы примерно считали, то есть когда мы уже начинаем зарабатывать, у нас будет машина, и мы будем на ней все-таки куда-то ездить. И да, $350 это Юра закладывал на подписки игры, потому что он любит играть в видеоигры, плюс мы подписаны на какие-то сервисы. И да, около 1000 мы закладывали на доп. Расходы, и мне кажется, что вот это вот сложно сократить, особенно в начале, когда вы только приезжаете, вам нужно оплачивать оформление каких-то документов, вам нужно вперед оплачивать какие-то депозиты и прочие вещи. В общем, да, доп. Расходы, наверное, минимум 1000 в месяц нужно закладывать первые месяцы проживания в новой стране. И да, $500 мы откладывали на отпуск, но опять же, как бы для нас это была не первоочередная трата, поэтому общие необходимые траты были где-то вот $7000, это была уже неплохая жизнь, а $5000 это вот мы еле-еле выходим в ноль. Следующий, 6-й пункт, это насколько в этом городе большой аэропорт и как долго лететь до разных мест. Опять же, это вопрос о западном или восточном побережье Америки, потому что, ну, допустим, если вам хочется летать в Европу, то западное побережье добавляет, ну, минимум 3, скорее 4 часа полета в Европу. То есть вот я смотрела, из Сиэтла в Амстердам лететь 10 часов, потому что есть прямой рейс с Нью-Йорка 6 часов, ну, то есть 4 часа разницы. При этом, допустим, Калифорния до нас ближе, до Калифорнии у нас около 2 часов, там где-то от 1,5 до 2,5, в зависимости от части Калифорнии, до Лос-Анджелеса подальше, чем до Сан-Франциско. А из Нью-Йорка до Калифорнии 6 часов. До Гавайев у нас поближе, до Гавайев у нас 6 часов, из Нью-Йорка где-то 10 часов лететь до Гавайев, а до восточного побережья, соответственно, там до, допустим, Нью-Йорка того же или до Вашингтон, Ди-Си у нас где-то 5,5-6 часов. И это с точки зрения местонахождения, но, опять же, важно понимать, насколько большой аэропорт в этом конкретном городе. В Сиэтле неплохой аэропорт, но не то чтобы очень большой, поэтому, допустим, в Нью-Йорк отсюда можно полететь без пересадок, или в Калифорнию можно полететь без пересадок. Но если вы, допустим, летите в какой-то город поменьше, то, возможно, у вас не будет прямого рейса из Сиэтла. То есть из Нью-Йорка практически гарантированно в любое место у вас будет прямой рейс. И мне, например, это очень важно, потому что я довольно много летаю. Я летаю много в командировке по работе, ну и мы любим путешествовать. Для кого-то, возможно, это вообще не будет какой-то проблемой. И последний 7-й пункт – это налоги. И я сразу скажу, что мы немножко смотрели на налоги, когда мы ехали в Америку, но для нас это абсолютно не было каким-то решающим фактором. Ну, то есть для нас в первую очередь было важно, чтобы мы начали зарабатывать и с нашими зарплатами могли позволить себе жить в этом штате, а налоги как бы уже окей, как бы их придется платить в любом случае. Но, допустим, с учетом того, что мы хотели покупать себе недвижимость, мы в том числе смотрели на налог на жилье, и здесь, в Сиэтле, он неплохой, то есть там в местах таких, как Калифорния и Нью-Йорк, он уже значительно выше, помимо того, что само жилье значительно дороже. Поэтому тоже как бы часть решения, почему мы не поехали в Калифорнию, было на том, что, ну, мы как-то слабо представляли, как позволить себе там жилье. Хотя, с другой стороны, здесь оно тоже уже далеко не дешевое, и вот, допустим, недавно мы ездили в Калифорнию, в город Сакраменто, и там, на удивление, жилье подешевле даже, чем у нас, а город на самом деле неплохой, нам понравилось. Так что, возможно, в какой-то момент мы задумаемся о том, чтобы все-таки переехать в Калифорнию и купить жилье там. Итак, немножко расскажу о налоговой системе в США. На вашу зарплату здесь есть
несколько налогов. Первый — это федеральный налог, и федеральный налог будет сильно различаться в зависимости от того, сколько вы зарабатываете и как вы подаете налоги. Поверх этого прибавляется налог штата, подоходный налог штата, и штат Вашингтон в этом плане, конечно, очень хороший. В штате Вашингтон подоходного налога штата нет, то есть мы не платим дополнительного налога штату с наших зарплат. Это большая редкость, в основном налог штата обычно есть, но он может различаться, то есть вот где-то от 0 до 10% дополнительно вы заплатите налога штата. Ну, допустим, в Калифорнии довольно высокие налоги штата на плату труда. Еще есть налог на добавленную стоимость, то есть это то, что вы платите в магазинах при покупке любых товаров. И да, то, что всегда удивляет в Америке туристов и частенько новых иммигрантов, это то, что сумма, которую вы видите на ценнике в магазине, не соответствует сумме, которую вы заплатите на кассе. И это происходит потому, что цены в магазинах указаны без налога, а сверху к этому плюсуется налог штата. И может быть еще дополнительный налог города. То есть может быть какой-то определенный налог штата, но в больших городах еще будет там, допустим, 1-2% плюсоваться как налог города. Ну и вот здесь, если я не ошибаюсь, у нас в Сиэтле 6 чем-то процентов, нет, возможно больше, возможно ошибаюсь. И налог этот тоже может начинаться от 0 до 10% приблизительно. Продукты питания налогом не облагаются, если это продукты из магазина. Если это готовая еда в ресторане или даже в магазине, то она будет облагаться таким же налогом. Напитки, если я не ошибаюсь, облагаются меньшим налогом, но здесь есть еще такая забавная вещь, как налог на сахар. То есть, если вы покупаете сладкие напитки, то вы будете платить дополнительный налог на сахар. Из мест, где очень низкий налог на добавленную стоимость, это штат Орегон, он там нулевой. То есть, вот, допустим, у нас здесь не так далеко, у нас, наверное, где-то часа 3 езды до Портленда, большого города в штате Орегон, и бывают люди, которые, допустим, совмещают туристическую поездку в Портленд и какую-нибудь большую покупку, например, айфона, потому что там его можно купить без налога на добавленную стоимость. То есть где-то примерно на 10% дешевле, чем здесь, в Вашингтоне. Есть такой город, называется Ванкувер. Не Ванкувер, который в Канаде, а Ванкувер, штат Вашингтон. Это тоже, конечно, большой кек в Америке, что многие города называются одинаково, и в разных штатах, допустим, может быть большое количество городов, которые названы одинаково, поэтому всегда говорят такой-то город, такой-то штат. Ну и так вот, Ванкувер, штат Вашингтон, находится прямо на границе со штатом Орегон, и да, некоторые люди любят там селиться, потому что, являясь резидентом штата Вашингтон, вы не платите подоходный налог, а если вы приезжаете в Портленд, который находится, наверное, там минутах 20 езды на автомобиле из Ванкувера, вы можете покупать продукты, не платя подоходный налог. Вот такой кек. Ну и последнее, это налог на недвижимость, о котором я уже вскользь сказала. Он может быть где-то примерно от 1 до 3%, ну точнее от 0. Но в больших городах, скорее всего, будет налог на недвижимость. Ну и да, вот допустим в штате Вашингтон он более-менее неплохой, чуть меньше 1%. То есть что это значит? Это значит, что за владение вашей недвижимостью вы каждый год платите 1% от ее рыночной стоимости на данный момент. И сейчас я прикреплю такой график, который я недавно нашла, о том, какие примерно средние налоги в разных штатах Америки. И вот как вы можете увидеть, такие более темные штаты — это дорогие штаты с точки зрения налогов, а более светлые штаты — это более дешевые штаты с точки зрения налогов. И налог здесь считается усредненный между подоходным налогом, налогом на добавленную стоимость и налогом на жилье. И вот да, вы можете видеть, что, допустим, штат Вашингтон, он примерно где-то посередине, причем Нью-Йорк — это самый дорогой штат с точки зрения налогов, Калифорния, наверное, вот примерно на 2-м месте после Нью-Йорка по дороговизне, а при этом, допустим, Флорида популярна тем, что там очень дешевые налоги. На этом все. Это все мои 7 критериев, которыми руководствовались, когда выбирали город и штат. Если у вас есть какие-то другие критерии, которые вы считаете важным, обязательно делитесь в комментариях. Я могла что-то забыть, или, возможно, есть какие-то вещи, которые мы не обращаем внимания, но которые очень важны для других людей. Поэтому мне очень интересно будет почитать ваш собственный опыт. А также задавайте любые вопросы, я с удовольствием на них отвечаю. Подписывайтесь на канал, и до встречи
до следующей недели. Пока!